в таком состоянии сейчас Ейский лиман. Отошел я от берега метров, наверное, на 100. Здесь воды его по щиколотку. И то нету. Воду угнала. И вон даже эти еще с парусами стоят. Еще они метров 200 дальше. И то им по щиколотку. Вон там мужик ходит метров 500 от берега. Ему там и по колено нету. Воды нету. Захочешь покупаться, сейчас не покупаешься. Вода вся ушла. Почти неделю дует восточный, юго-восточный ветер. И воды на лимане нет. Вот такие пироги.